старые времена были в Придуралье два вида людей. Кто грабил и кого грабили. Но был еще Дев. Он грабил всех. И был он не человек. Попугает, пограбит и несет добычу в свою пещеру. А там жена его, красавица, ждет. Однажды вышел он прогуляться. Слышит, грабят. Этих поживиться теперь нечем, подумал Дев, и пошел себе дальше. А старики за ним увязались и смотрят так благодарно. Ладно, подумал Дев, пусть идут. Заведу их в самую темную пещеру и брошу. Mm-hmm.
Посмотрел Дэв на стариков. Ничего-то у них, кроме друг друга, не осталось. Я бы не хотел.
Жили-были дед да баба. У бабы была курица, а у деда петух. Курица несла яйцо, баба его жадно съедала. Курице это было приятно. Баба завтраком не делилась, да еще и дразнила деда: пусть тебе твой петух яичко снесет. Я? А петух боялся, что не сможет яичко снести. Очень он от этого переживал. Вот попросил дед яичко, а баб за свое не старается, твой петух. Вот, ударь его как следует палкой, он сразу тебе яичко снесет. Вот, смотри, как мы с курочкой это делаем. А мужик, ну как же я петушка от своего да по голове бить буду? А бабка с курицей: давай, давай, мол, ударь. Ударить? Да по голове, да ударь, ударь. Послушался дед, тюкнул петуха, а баба все свое, как следует, как следует. Ну, дед с дуру-то петуха палка-то и огрел. И пойдем мы наконец-то. Побежал счастливый к деду. Дед, дед, дедушка, гляди, гляди, какое я яйцо снес. Вон, гляди, какое круглое. Идем, идем, идем. Во-во, гляди. Ой, беда. А баба со своей курицей над дедом и над петухом смеялись, да потешались. Ой, не могу, ой, не могу. Обиделись дед с петухом и ушли вон со двора. Только мешочек с пшеном взяли петушка кормить. Нашли за речкой доброе место, стали себе новое хозяйство строить. Дед строил, петух помогал. Дед ему пшена подсыпал, петух клевал. От этого становился сильным, всю тяжелую работу делал. А дед ему помогал. Построили они ладный хутор, и дом, и амбар, и мельницу. Завели себе доброе хозяйство. Да тут постучалась к ним в ворота беда. Ехал мимо здешний барин, еще более жадный, чем баба, вместе со своей курицей. Увидал барин, какое у деда да петуха доброе хозяйство, обзавидовался и решил все прикормить. Видишь, ветер дует со стороны моего дома, значит, мой ветер. Да вроде как твой. А раз мой ветер вращает мельницу, то и мельница выходит моя. Да вроде твоя. Раз мельница моя, то и мука моя. Да вроде я... Раз мука моя, то и пшеница и подавно моя, так? Да так, но... Кстати, деревья тоже мой ветер качает, и значит, и деревья все мои. И все, что из них построено, тоже мое, мое. Фу как! Барин уехал со всем добром, а мужик послюнявил палец, поднял его вверх. Да и ветер-то совсем не оттуда дует. Эх, обманули! Совсем огорчился дед. Негоже тебе жить возле меня, неудачника. Ступай-ка ты на все четыре стороны. Может, посчастливее меня станешь. И пошел петух на все четыре стороны. И в одной из них кошелек нашел.
а в том кошельке денежки. Целых две. Обрадовался петух, хотел денежки с дедушкой поделиться. Но тут на беду опять жадный бар. Увидел он петуха, да и говорит своему кучеру: кучер, поймай-ка мне это наглое животное. Поглядим, что у него. Отобрал барин монетки и велел кучеру швырнуть петуха в глубокий подвал. А в том подвале у барина червонцы лежали. Говорит барин: пусть посидит тот петух в подземелье, пока я для него кару придумаю. А с деньгами моими худого не случится, говорят же люди. Куры денег не клюют. Ну, может, куры денег не клюют, а петухи-то клюют. Как оказался наш петух в подвале, стал червонцы клевать. Все финансы-то и сожрал. Выбрался петух из подвала и давай кричать: эй, барин, отдай две денежки петуху! Отдай две денежки петуху! Отдай две денежки! Отдай! А ну дай! Разозлился барин, приказал кучеру: а ну возьми ты петуха, да брось в глубокий колодец! Видит петух, пришла беда. Что тут делать? Давай воду пить. Пил, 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 пил. Пока всю воду-то не выпил. Из колодца вылез, снова кричит: эй, ты, барин, отдай две денежки петуху! Отдай две денежки петуху! Отдай две денежки петуху! Отдай! Еще пуще разгневался барин, велел кухарке петуха изловить, да и в печи зажарить. Видит петух, новая беда. Начал он колодезную воду обратно выливать, так весь огонь и загасил. И опять давай петух требовать: эй, ты, барин, отдай! Вот нажил я себе беду с этой птицей, думай, барин. Эй, слуги, бросьте вы этого петуха к моим бодливым быкам. Они его затопчут или на рога подымут и избавят меня от этой назолы. Бросил петуха к быкам. А он расхрабрился, да как стал их клевать, да как закричит громким голосом: а ну, барин, отдай две денежки петуху, отдай! Испугался тут барин: эй, слуги, отдайте ему все его деньги! Все петуху вернул, обе денежки. И забрал петух и сад фруктовый, и пруд с утками да лебедями, и все хозяйство дедово. Да и дом заодно прихватил. И во свояси отправился к любимому деду. Квак.
Идет крупный петух по лесам, по полям. Землетрясение по пути вызывает. И вернулся он к деду. Крыльями захлопал, ногами затопал. Много всякого добра дед принес. Прознала про то жадная баба. Стал у деда допытываться. Где такое богатство взял? Говорим. Да все, как ты велел, делал. Петуха дубиной по голове бил, а мне червонцы снес. А уж твоя курица, поди, еще больше снести сможет. Обрадовалась жадная баба. Стала свою мерзкую курицу охаживать. После каждого удара несла курочка яички, пока они не закончились. После этого, хотя баба об нее всю оглоблю измочалила, курица уже ничего не несла. Так, дети, осталась баба без яиц. Колобок. Жили-были старик со старухой. Опять 25. Бабка, а бабка? Ну? А испеки ты нам, родная, колобок. Здрасте. А из чего испечь-то? Муки-то уж который день нет. А ты по коробу поскреби, по сусекам помети. Чего это у нас? Муки не наберется. Ишь ты, придумал. Поскреби, помети. Как дед сказал, так старуха и сделала. Испекла бабка колобок. Вот, горяченький какой. Полежи, остынь маленько. И вот так. Ой, как вкусно пахнет. Ой-ой. Еда! Катится колобок по дорожкам да грядкам, навстречу ему. Заяц! Ты кто?
А ты кто? Я? Я-то заяц, а ты кто? А я колобок. Какой такой колобок? Вот. Ха! Колобок, колобок, а я тебя съем! Ой, не ешь меня, зайчик. Я эту песенку спою. Ой! Ладно, пой. Ой! Только не громко. Ага. Я колобок. Я колобок. Румяный бок, румяный бок. Бомбар я метен, по сусекам наскребен, на сметане я мешен, и на коске я стужен. Я от дедушки ушел, и я от бабушки ушел, и от тебя, ушастый зайчик, я обязательно уйду. Ничего не понимаю. Пропал куда-то. И покатился колобок дальше. Только его заяц и видел. Катится колобок. Катится. А навстречу ему. Ай! О-о! Волк. Стоять! Ой! Колобок, колобок, а я тебя съем. Не ешь меня, серый волк, я невкусный. А я всеядный. А я тебе сперва песенку спою. Какую такую песенку? Я колобок, я колобок. Румяный бок, румяный бок. Бомбар я метен, по сусекам наскребен, на сметане я мешен, и на окошке я стужен. Я от дедушки ушел, и я от бабушки ушел, и я от зайчика ушел. Я тебя, серый волчище, я убегу. И покатился колобок дальше. Только его волк и видел. Колобок, верни! Ого! Красота! Ой, ой, ай! Катится. Ой-ой-ой. Колобок. Дальше. И встречает на своем пути медведя. Колобок, колобок, а я тебя съем. Ну, съесть ты меня всегда успеешь. Может, я тебе сперва песенку спою? Ну, валяй, только недолго. А то я с утра ничего не ел. Я колобок, румяный бок, румяный бок. Бомбар я метен, по сусекам наскребен, на сметане я мешен, и на коске я стужен. И он от дедушки ушел, и он от бабушки ушел, и от зайчика ушел, и от волка он ушел. Я тебя, косматый мишка, я и подавно убегу. О, ах ты! Ах ты! Ух, как я тебя догоню! И покатила колобка дальше. Только его медведь и видел. А
колобок. Ну какой же ты хорошенький. А какой же ты душистенький. Ой. Может, ты еще и песенки поешь? Да, и очень красиво. Спой мне разочек. Порадуй сироту. Беги, беги, беги. Я правда уже очень устал. Я умоляю. Ну ладно. Я колобок, румяный бок, румяный бок. Бамбар я метем, по сусекам наскребем, на сметане мешок и на коске стужен. Я от дедушки ушел, и от бабушки ушел. И от зайца ты ушел, и от волка ты ушел, и от медведя ты ушел. И от тебя, лиса краса, я тоже убегу. Браво, браво, браво! Гениально! Да? Ах, только я тебя плохо слышу. Наверное, совсем стара стала. Сядь-ка ты ко мне на мордочку, да пропой еще раз. Беги, беги, беги. Чего? На мордочку сядь. Да пропой еще раз. Ага, я колобок. Пакет ваш скороте. Предписание. С получением всего отправить одного солдата для производства работ в личном саду его сиятельства. Стой! Раз, два! Эй, ты! Рыжий! Шаг вперед! Ох, и рыжий же ты, брат! Так точно, ваше счастье! Ну да ничего. Рыжие, они говорят, ребята ловкие. Так точно, ваше счастье! Вот мы и проверим. Си! Бонжур, папа. Бонжур. Бонжур, бонжур. Что у меня в руке? Табакерка, ваше сиятельство! Догадался. А что в табакерке? Табак, ваше сиятельство! Дураку ясно, что табак. А что еще? Вот и попался, солдатик. Догадался. И вправду. Всех жучков в народе солдатиками зовут. Ну ладно, ступай, служи. Эх, срамота! Эх.
Будьте здоровы, ваше сиятельство! Свят, свят! Стой! Да что ж тебя? Стой! Стой, чудище! Да что ж? Да что ж ты? Это как понимать? М? Да я тебя в Сибирь, в Острог, в арестантскую роту навечно! Что за птица такая невиданная? Найди и предоставь мне эту птицу! А скажи, друг, где здесь переночевать можно? А вот это там мельница заброшенная недалече. Версты полторы будет. Иди да ночуй. Лови! Застрял! Можешь помочь чем? Аль сам справишься? Помоги! Пропаду я тут! Прощай, душегуб. Ага. Прощай.
Ага. О, майн гот, ты есть кто? Солдат! А вы, извиняюсь, кто будете? Я? Я есть великий магистр всех наук. Я изучил физику и метафизику, химию и алхимию, астрономию и астрологию, философию и теософию, механику и... Зачем пришел? Так за птицей. Нань, не отдам. А как же быть-то, ваш научник? Меня ж того, вострок. Это есть мое гениальное изобретение. А ты простой солдат. Что ты понимаешь в великих науках? В шахматы умеешь играть? А? Чего это? Да не, мы больше в шашки. А мы вот так, так, так. А мы вот так, так и вот так. А мы вот так, так, так и еще раз так. И в дамки. Ай-яй-яй-яй-яй. Зольдат, зольдат, сломать такой тонкий механизм. Поесть бы, ваша научность. Я питаюсь пищей духовной. А я кашей питаюсь. Кашей? Из чего ее делают, кашу? Кашу-то? Кашу. Да из чего угодно. Хоть из топора. Сие невозможно. Топор есть предмет железный. Феррум. И в пищу непригодный. Пригодный. Посуд-то у вас найдется? Ну, аппетит у вас, ваша ученость. Ну, пора честь знать. Желаю здравствовать. Зольдат, отдай мне этот замечательный предмет. Диакст. Топор. Не могу. Казенная вещь. Ну, тогда давай меняться. Возьми все мои научные книги. Грамоте не обучен. Ну, тогда возьми моего механического гроссмейстера. Не, он ремонта требует. Ну, хорошо, согласен. Ты мне топор, а я тебе птицу. Эх, жалко, конечно. Из него еще 3 котла каши сварить можно. Ну да, где наша не пропадала? О, май накст. Рады стараться, ваше сиятельство! Thank you.
Давным-давно жили-были кузнецы, кот и воробей. Ковали они разные полезные вещи и отвозили их на ярмарку. И жила-была у них маленькая хорошенькая девочка Жихарка. Так они ее звали. И эта Жихарка страсть как любила во что-нибудь играть. И играла она с утра до ночи. Байка черный лохматый и стал ловить непослушных детишек и тащить их к себе. Уходи, бабайка, я послушная. И с тех пор жили недолго и счастливо. И вот однажды кот и воробей собрались на ярмарку. Хватит, Жихарка, шалить, остаешься за хозяйку. А мы тебе с ярмарки гостинцев приведем. И между небом и землей воротенок рылся, и летел за хвостом к небу прицепился. Какая румяная девочка у кота и воробья осталась. Осинка ее, пожалуй. Лишь бы и она тоже в свою норку не запрыгнула. А не ваша ли, деточка, на мосту балуется, а? Ну, ладно. Жихарка, запри дверь. И лихе, не открывай. А то ходят тут, понимаешь. Всякие. Лиса по лесу ходила, лиса голоса А ходила, лиса такая сякая. Подождала, пока кот и воробей подальше от дома за холмы уйдут, и опять к Жихарке побежала. И вот ходит лиса под окном и думает, как же Жихарку из дома выманить. А мне, кот воробей, не велели тебе дверь открывать. А я с тобой это, поиграться хотела. Да, а во что играть-то будем? Играть будем... А давай как ты с зайцем играла в догонялки. Я буду зайц, а ты лиса. Догоняй! Хвосты-то потрубаем! Потрубаем! А я ей дверь не открывала. Мы с ней просто игрались. Жихарка, с лисой играть нельзя. Она тебя обманет, украдет и съест. А не будешь слушаться, бабайка придет. Поняла? Ha ha ha.
Должно быть, хорошо мы напугали ее саблями. Поехали, а то ярмарка вся закончится. На этот раз лиса дождалась, когда кот и воробей ушли далеко-далеко от дома, чтобы они не услышали эту девочку. Это кто? Это зайчик-побегайчик. А зачем? Поиграться. Ты же сама меня просила. А лисы поблизости не видать? Вроде нигде не видать. А давай как ты с лисой играл? Я буду лиса, а ты заяц. Давай беги от меня. Беги, заяц! А я вовсе и не заяц, и не заяц. Вот, воробей, спасите, помогите, меня лиса украла! Будешь? Мы просто поиграем с тобой в это, в калачики. Может быть, в куличики? Нет, в калачики. Ты тут посиди, а я сейчас быстренько. А как в калачики-то играть? Калачик садится на лопату. Ух ты! А потом его суют в печь. А что потом? Потом закрывают заслонкой печку и ждать 5 минут до полной готовности. Давай, давай, отцепись от лопаты и сворачивайся калачиком. А как это? Я не умею сворачиваться. Как-как? Ёлки, поем я сегодня когда-нибудь. Держи лопату. Показываю. Надо на лопатку улечься, лапки поджать, вот так вот свернуться, мордочку хвостиком накрыть. Поняла? Да, поняла. Калачик на лопате. Его суют в печь. Закрывают заслонкой печку. Ждать 5 минут до полной готовности. Ой, ай! Ой, скоро кот и воробей вернутся, гостинцев привезут, калачиков, куличиков. Лиса, мне домой пора, завтра доиграем. Ой, горю, ай, горю, ай, куличик, ай, калачик. О, я дороги-то и не знаю. Ой, бабайка пришел. Я кота и воробья не послушалась. Я с лисой играла! Меня бабайка утащит! Лиса, лиса, опять ты лиса за свое. Ща мы из тебя сажу-то повыбиваем. Ой, кот и воробей вернулись! А, бабайка! Ох, несчастная я голодная! И что это за жизнь-то такая? Ой, горе мне! Бабайка домой пошел, он у лисы в печке живет. Ой, головка моя бедовая! Сиротинушка! И что же ты такое, как жить-то?
А мы тебе, Жихарка, с ярмарки калачи привезли. Ой-ой, калачики, калачики! Идем, идем, быстрее калачики кушать! Ой, калачики! Ой, а бабайка-то приходила, потому что я с лисой играла. Мы за этим так быстро бежали, так бежали. А лиса вовсе меня и не собиралась кушать. Она калачиком была. Только мы с ней не доиграли. А бабайка хотел меня и зайца к себе в печку утащить. А печка-то у лисы дома такая чумазая. И тараканы огромные бегают. С тех пор лиса больше Жихарку не воровала. Уж больно много хлопот с этими Жихарками. Жили когда-то охотник и медведь. Жили по соседству, не ссорились и даже вроде дружили. И вот однажды ловили они рыбу. И поймали одну, но очень хорошую. Знатная рыба была, только поделить они ее не смогли. Заспорили. Медведь говорит, что он поймал, охотник, что он. Притомились споримши, присели у рыбы. Не знают, как быть. Давай сказки рассказывать. Чья сказка лучше, того и рыба. Давай, говорит медведь. А про что? А вон про ворона давай рассказывать. Только я чур первый. Ай, ладно, согласился охотник. Ну, слушай сказку. Давно это было, как старики рассказывают. Еще мой прадедушка тогда не родился. Жили вместе сова и ворон. Дружно жили, не ссорились. Вместе пищу добывали, все делили. Нужды не знали. Оба белые были. Вот стариками мы стали, а красивыми так никогда не были. У всех красивые наряды. Красные, черные, серые, пестрые. А мы все белые да белые. Только коротким летом нас с тобой и видно. Правда?
Не видны мы, когда на снегу сидим. Давай разукрасим друг друга. Сначала ты меня, а потом я тебя. Я тебя сейчас тоже разукрашу. Я так старался тебя разукрасить. Ты теперь прям красавица. А меня ты сделала черным. Теперь и дети мои будут черными. Уходи прочь отсюда. Уходи. С тех пор ворон стал черным, а сова пестрый. Не дружат они больше, не живут вместе. Сова старается не встречаться с вороном, боится его. Ну, каково? Да, хорошая сказка. А вот послушай-ка мою. Это очень старая песня. Старики рассказывали. В уютном гнездышке три маленькие птички-пуночки жили. Старшая сестрица каждый день за кормом летала. Младшие сестренки любимую песенку пели. Солнышко землю скорее согрей, станет всем пташкам тогда веселей. Сестра наша Пуночка принесет нам скорей букашек, личинок и мошек. Аягу-на-ля-ля. Услыхал ее ворон, подлетел к птенчикам и сказал: хорошо вы, пташки, поете. Спойте-ка мне еще разок, да погромче. Схватил тут ворон клювом песню и улетел. Прилетел в свое гнездо, сел и запел: солнце землю скорее согрей, будет вороном тогда посытней. Мыши и зайцы прибегут нам скорей, заживется нам всем веселей. А я гуна кар, кар, а я гуна кар, кар.
Прилетела старшая сестрица Пуночка домой, видит, малыши-птенчики горько-горько плачут. О чем плачете? Кто вас обидел? Хитрый ворон песенку у нас отнял. Плохо. А куда улетел злой ворон? Вон в ту сторону, где скалы над морем повисли. Не плачьте, я позову на помощь человека. Зачем ты прилетела ко мне, маленькая птичка? Добрый человек, помоги нам. Злой ворон песенку у нас украл. Хорошую песенку поете вы, солнышко. Я часто слушаю ее по утрам и радуюсь. Скажи мне, где тот ворон живет? Вон, в той стороне, где скалы над морем повисли. А ворон клюв раскрыл, язык высунул и поет. Песенка так и вертится на кончике его языка. Вот я его сейчас проучу. А Пуночки, чуть солнышко встанет, опять распевают свою песенку, доброго охотника вспоминают. С тех пор и стал ворон безголосым, петь разучился. Ну что, каково? Понравилась сказка? Понравилась. И поспорили они тут. Медведь говорит, что охотника сказка лучше, а тот говорит, что медведя. Долго спорили и, наконец, сошлись на ничьей. И порешили рыбу пополам поделить. Поворотились, а рыбы-то и нет. Заругались они, забронились. Да куда там? Улетел ворон. Вздохнули они и пошли опять рыбу ловить. А что тут поделаешь? Только порешили заранее все, что поймают, пополам делить, а сказки дома рассказывать на сытый желудок.